Денки, я хочу уйти из ниндзя в политику. А? Почему так вдруг? Как сказать, семейные обстоятельства. Ты ведь меня понимаешь? Я в такой ситуации, что выбора нет. Шикадай! Что это? Плохо дело. Скопившаяся энергия потекла на мельнице. Если ее не остановить, она взорвется! Не выходит, не принимает внешние команды. Больше ничего сделать нельзя? Если добраться до основной системы, и тогда получится. Правда, рвануть может в любой момент. Отойди, Шикадай. Разобраться здесь должен я. Только без глупостей, Денки. Пусть и ради компании отца, но... Ради отца? О чем ты говоришь? Я здесь нахожусь по собственной воле. Ведь это важный узел, что плетет будущее деревни. И человек, который может его защитить, это я. Денки! Все хорошо. Шикадай, ты сказал, что я могу понять, в каком ты положении. Я тоже, как и ты, сначала просто делал то, что велели дома. Но пойми, что любую ситуацию можно изменить под себя. Я встал на путь ниндзя, а вы с Боруто научили меня, как быть ниндзя. Изменить под себя? Я не позволю себя сковать. Буду все силы вкладывать в то, что могу. И однажды стану ниндзя-президентом Каминаримона. Как тебе это? Что? Не сработало? Похоже, где-то перебито питание. И турбина не запускается. Если так пойдет... Говоришь, турбина связана с мельницей? А, да, так и есть. А значит, мельница проворачивает турбину? По идее, да. Если одновременно с турбиной перезапустить систему, то нам удастся избежать взрыва. Но никак. Сейчас никак не повернуть этот винт. Позволь, я с этим справлюсь. Хочешь сдвинуть ее тенями? Вряд ли хватит сил. Нет. Сейчас я воспользуюсь этим. Шикадай? Денки, займись перезапуском системы. Но как ты провернешь мельницу техникой ветра? Поверь, у меня получится. Хорошо. Приступим. Элемент ветра. Танец буйных ветров. Вот это да! Ну-ка! Получилось! Похоже, все-таки получилось. Шикадай! Теневое подражание сработало. Похоже, мыслями про семью я сам себя в угол зажал. А когда ты сказал, что станешь ниндзя-президентом, стало за себя стыдно. Я еще не сделал всего, что мне по силам. Передумал я идти в политику. И больше не буду ограничивать самого себя. Шикадай! А ты, на удивление, проблемный парень. Отстань!